Еще в далеком 1994 году, когда революционная в плане интерфейса Windows 95 была только в процессе разработки, Microsoft анонсировала пакет Microsoft Plus, который позволял улучшить внешний вид системы различными дополнениями и добавлял несколько игр. Дополнения из Microsoft Plus обычно разрабатывала сама Microsoft. Позднее различные версии Plus также включали игры и контент от третьих лиц. Например, в Plus для Windows XP игра Hyper Bowl была разработана компанией Hyper Entertainment. Так вот, в этом видео мы рассмотрим пакет Microsoft Plus и посмотрим, как он развивался. После анонса пакета, спустя год, первая релизная версия Microsoft Plus поступила в продажу вместе с Windows 95 24 августа 1995 года. Стоило данное дополнение всего лишь $50, но на то время это действительно стоило довольно недешево. В постсоветском пространстве это не продавалось. Данный пакет включал в себя игру Pinball, который был позаимствован из Windows NT 4.0. Впервые появился браузер Internet Explorer, который в Windows 95 OSR 2 уже будет встроен в систему. Утилита для сжатия дискового пространства. Первая версия различных тем оформления в количестве 12 штук. Появился планировщик задач, который в Windows 95 имел другое название – System Agent, или же по-русски «Системный агент». Также после установки данного пакета менялся загрузочный экран системы, и появлялись некоторые новые настройки для рабочего стола. Можно было установить сглаженные шрифты, включить плавное перемещение окон, расширить или сжать фоновое изображение на весь рабочий стол, появились новые объемные и красочные иконки системы. Спустя 2 года после выхода первой версии, в 1997 году, выходит специальная версия для школьников от 3 до 12 лет – Microsoft Plus for Kids. Ничего особого этот пакет в систему не приносит. Новая тема оформления, приложение TalkIt, которое служит по сути синтезом речи, электронной клавиатуры с музыкой и звуковыми эффектами PlayIt, адаптированного оригинального Paint под названием PaintIt, и также появлялся своего рода родительский контроль, который имел название ProtectIt и позволял настроить разрешение конкретному пользователю на выполнение каких-либо действий или запуска определенных программ. 29 апреля 1998 года Microsoft анонсировала новый пакет дополнений для Windows – Microsoft Plus 98. Среди нововведений можно отметить появление в комплекте триальной антивирусной защиты от McAfee, появление своего рода бюджетного Photoshop Picture Express, с помощью которого можно поверхностно редактировать различные фотографии и убирать эффект красных глаз, новые служебные утилиты очистка диска, возможность просмотра zip-архива с помощью проводника, который назывался как сжатые папки. Также появились новые темы оформления и игры по типу пасьянса и гольфа. Как можно заметить, в комплекте к данной версии пакета появлялись программы от сторонних производителей. Даже некоторые темы оформления имеют, так сказать, рекламу какой-либо компании по типу Corby's Photography или же мультсериала по типу Гарфилда. Но самая моя любимая тема оформления — это Geometry. Одна только звуковая схема просто прекрасна. Данная версия пакета с ценником в $45 поступила в продажу 25 июня 1998 года вместе с релизом новой OS Windows 98. Также, кроме версии пакета с огромным количеством дополнений, была версия пакета, которая содержала только игры. Аркады, 12 версий карточных игр, 10 игровых пазлов из пакета Microsoft Entertainment Pack и прочее. Данная версия вышла 14 сентября 2000 года вместе с релизом Windows ME, которая была признана одной из худших продуктов всех времен по версии журнала PC World. Следующая версия пакета Plus вышла 25 октября 2001 года, как уже можно понять, с выходом легендарной Windows XP. То есть, каждая новая версия Windows сопровождалась пакетом дополнений Plus, который за небольшую цену можно было купить вместе с коробочной версией Windows. Эта версия пакета, по сравнению с другими прошлыми версиями, уже содержала мало чего интересного. 4 темы оформления, 8 заставок, различные дополнения к Windows Media Player по типу визуализации, скинов и поддержки голосовых команд, программа по созданию CD-дисков и несколько игр. Данный пакет в большинстве своем показывал преимущество технологий DirectX 3D и нового Windows Media Player. Также это первая версия Plus, которая требует активацию онлайн. Продавалась эта версия под названием «Ваш лучший компаньон для Windows XP»
с ценником в $40. В 2003 году, после выхода Windows XP Media Center Edition, вышло обновление данного пакета под названием Microsoft Plus Digital Media Center Edition, или же лучший пакет улучшения фото, музыки и фильмов для Windows XP, который уже был ориентирован только на программу мультимедийного спектра по типу редактирования и создания фотографий, видеозаписей и аудио, и никаких традиционных компонентов по типу тем, заставок и картинок рабочего стола уже не содержало. А 19 октября 2004 года Microsoft не захотела уже придумывать и создавать чего-то нового, попросту объединила два предыдущих пакета в один и заявила, что это последняя версия пакета Plus и проект закрыт в пользу Windows Ultimate Extras, а все функции и наработки из Plus переместятся в новую, еще в то время разрабатываемую OS Windows Vista. Вот такая история. К слову, Windows Ultimate Extras также закроется через 2 года после релиза Windows Vista, и в последних версиях данные дополнения уже не пользуются какой-либо популярностью и востребованностью. Microsoft это поняли и решили больше не делать подобные пакеты дополнений к системам. И в 2009 году Windows 7 выходит без каких-либо дополнений по типу Plus и Ultimate Extras. А на этом все. Если вам понравился ролик, ставь лайк и подписывайся на канал. С вами был Даниэль. До новых встреч!